много игр на свете знаем. Никогда не унываем, ни минуты не скучали. Новую игру мы начинали. В комнату влетел вдруг шар. Магию он дал нам в дар. Магия в нас очутилась. Сила игр в нас вселилась. Силой игр я управляю. Все, теперь я разрушаю. Ветром ванну подняла и в окошко унесла. Я на улицу погнал, бассейн с лего я создал. Волшебство свое включаю, водой его я наполняю. Эй ты, львица, остудись и водичкой намочись. Ах, тогда держись. Мы не станем волн бояться, будем мы на них кататься. Эй, детишки, помогите! Урожай вы мой спасите! Кукурузу ограждаем, саранчу водой смываем. О-оу. Ветер на нее пускаю, прочь от поля запускаю. Квест с фигурами проходим, к пропасти большой подходим. Пушку-кубик заряжаю и квадратик выбираю. Выбор сделан, взят прицел. Кубик прямо полетел. В нужную попал мишень. Появилась вдруг ступень. Шарик в пушку заряжаю, и в кружок я попадаю. Пирамидка полетела, в треугольник залетела. Мостик в пропасти поднялся, по нему я пробежался. Опускаться с плитой стали, в подземелье мы попали. Кто, ребята, уже знает? Здесь чего-то не хватает. На батуте я скачу, на конвейер залечу. Пирамидку я поднял, путь ей вниз я указал. А на желтую ступень желтый шар найти не лень. Шар с конвейера скатился, на ступеньку приземлился. Пирамидка, куб спустились, и ступеньки все закрылись. Спрыгнул я и побежал, волшебство я увидал. Радуга-дуга! Эй, спешите, налетайте, овощи вы уплетайте. Лишь сосиску проглочу, овощи летать пущу. Папа-орк, не тормози, сосисон ко мне неси. Чтоб малыш большим мой рос, накладу большой разнос. Кто тут овощи бросал? Больно я на пол упал. Вот сосиска вверх взлетает, в рот влететь ко мне мечтает. Овощами не питаюсь, я к сосискам отправляюсь. Съел одну, вторую съем, ими не делюсь ни с кем. Животом, чтоб не страдать, нужно овощи жевать. Эй, дружище, я не прочь с пропитанием помочь. Овощи сюда суем, овощной вот сосисон. Овощи мы все прокрутим, много колбасы накрутим. Все сосиски загляденье и вкусны, прям объеденье. Что за чудные сосиски? Лучше даже, чем ириски. Не, такое я уже не ем. В виртуальности летаю, от акулы убегаю. Жизни стали исчезать, нужно что-то предпринять. Трюк опасный выполнял и акулу оседлал. Акула все брыкает, сбросить вниз меня желает. Вот сосиску она съела, сразу видно, подобрела. На акуле вот летаем и фигуры собираем. У стены остановились, тут фигурки пригодились. В нишу тут цилиндр вписался, я же к кубику поднялся. Принцип я умом догнал и на место кубик встал. Треугольник раз, за ним звезда. Я закончил сбор, ура! Я на самый верх взобрался и до сердца я добрался. Снова загадка. Мишек по цветам вставляем и в игре мы побеждаем. Вот и к сердцу я добрался.
Жизней снова я набрался. Что же с великом случилось? Колесо его пробилось. Нужно ехать, и, быть может, этот барабан поможет. Желтячок вот мне достался. Сразу в пробке оказался. Барабан сильней кручу. Тачку копов я хочу. Вот мигалку я врубаю. Себе путь я расчищаю. Путь свободен. Пора мчать, чтобы время не терять. Только я нажал на газ, мой авто в песке увяз. Барабан я вновь вращаю. Для песка танк выбираю. Танк красиво в песке мчался, но в проломе оказался. Чтоб в провале не разбиться, присоской нужно зацепиться. Трос я в башню намотал, танк из пропасти достал. В гору начал подниматься, тут вулкан стал извергаться. Лава льется и клокочет, и расплавить танк мой хочет. Барабан я вновь вращал, грузовик пожарных взял. Струей лаву заливаю, и вулкан я укрощаю. Но колеса перегрелись, шины в клочья разлетелись. Барабан же выручает, супертачку подгоняет. Кнопку хитрую вжимаю, и вулкан перелетаю. Все преграды победил, и заказ я завершил. Супер! По планете прогулялся, чудик в шлем ко мне попался. Существо это мое! Отдавай скорее его! Этот чудик теперь мой! Он останется со мной! Хватит от меня скакать! Надо чудика отдать! Мы с тобою начудили! Тут дракона разбудили! Кто посмел меня будить? Того надо проглотить! Орк, быстрее за мной мчись! На банан верхом садись! Как-то медленно плывем. Ты держись, шага за нем. Вот так скорость он развил. Удержаться нету сил. В рот летим. Малыш, держись. Поворот. Спаслись, кажись. Тут земля как обвалилась. Чудище наверх явилось. К нам дракон теперь шагает. Скорый нам конец настанет. Надуваюсь я, взлетаю, малышей теперь спасаю. Чудик, спаситель наш! Чтобы в улей мне пробраться, нужно мне немного сжаться. Много меда не возьму, но чуток совсем лизну. Стражники меня схватили, королеве притащили. Вы меня прошу простите и на волю отпустите. Прочь его вы увидите и в кладовку посадите. Как удачно я зашла! Столько меда я нашла! Стража! Эй! Ее схватите! С меда прочь ее тащите! Отстаньте! Брысь! Вкусно как! Я доедаю! Напрягаюсь! Дверь сдвигаю! И такое тут бывает! Гусеница весь мед съедает! Зла на вас я не держу! Улей ваш освобожу! Вот овечек запускаю! Гусеницу я усыпляю! Сей калачик покатили! Улей ваш освободили! Ты нас всех освободил! Ты награду заслужил! Вот так бочка! Вот тогда! Сейчас объемся я тогда! За музеем я слежу, тут порядки навожу. Призракам тут не летать, нужно мне тебя поймать. Шар для ловли запускал, но сундук я лишь поймал. Стой, зеленый, не уйдешь, в мой пузырь ты попадешь. Снова вот я не попал, черепаху вверх поднял. Черепаха вверх взлетала, лопнул шарик, вниз упала. Кто там прячется на грядке? Сейчас приблизимся к разгадке. Привидение испугалось, за скалу оно помчалось. Видит все мой зоркий глаз. Ты не спрячешься, вылазь. Я ловец, я всех поймаю. Пузырями я пуляю. Ха, привидение досмеялось и в пузырь оно попалось. Да-да-да, ура,
пыл! Ох, не зря я так пылял! Ох-ох-ох, как грустно мне тут сидеть в цветной тюрьме! Не грусти! Пузырек я протыкаю, и тебя я отпускаю! Не буду я грустить! Давай будем мы дружить! Хватит овцы вам летать! Травку вам пора жевать! Было супер! Вот так львенок насмешил! Мопса к старту притащил! Состязания начались! Первыми прыжки ввысь! Ах, мой песик! Просто класс! Все барьеры взял за раз! Песик мой, он взял награду! Мопсик лишь одну преграду! На второй твой мопс застрял! Этот тур он проиграл! Тур второй мы начинаем! Далеко мячи бросаем! Снова пес мой победил! Первым мяч он притащил! Мячик мопс твой не нашел! И с кустом в зубах пришел! Третий конкурс! Парарам! Сделать фото нужно нам! Чтобы мопса круто снять, нужно хитрость предпринять! Мопсик рожицу скривил, кучу лайков получил. Мопсик выиграл, ура! Новый тур начать пора. Всем на старт команду дали, и щенки вперед помчали. На дороге люк открылся, мопсик наш остановился. Мопсик громко зарычал, орка этим он спасал. В беге мопс не победил, но награду заслужил. Лучшая собака-барабака.